Когда ворошится за дверью зима и просится в наш уют дыхание согреть, когда за окном неспокойно и грусть, а в наших каминах поленьев похруст, не в такт и не в лад, но им тоже хочется петь. Тогда звучит не старый легкий мотив гитары, ведь говорят, недаром струнам души не исчерпать колодец, не прервать мелодии стройный полет стремящихся ввысь искр в тиши. И вот будто тайный, свершая обряд, они, догорая, нам говорят, что лучше угаснуть в пути, светя всем вокруг. И пусть за порогом снега холода, но мы понимаем, то не навсегда, и время закончится зимних метелей и вьюг. И зазвучит не старый легкий мотив гитары, ведь говорят, недаром струнам души не исчерпать колодец, не прервать мелодии стройный полет стремящихся ввысь искр в тиши. Как разная музыка каждой струны, так разные песни у каждой страны звучат, добавляя в симфонию жизни страниц. В поэзию взглядов, в живопись слов, в гармонию самых разных ладов. Так пусть наши искры летят, не зная границ. И пусть звучит не старый легкий мотив гитары, ведь говорят, недаром струнам души не исчерпать колодец, не прервать мелодии стройный полет стремящихся ввысь искр в тиши. Так пусть звучит не старый легкий мотив гитары, ведь говорят, не